Знакомьтесь, это собака Бри, она же бизнес-дог Бри, со своим хэштегом в Инстаграм. Она же хозяйка отеля «Бристоль». Бри будет первой, кого вы встретите, приехав к нам в гости. А в отеле «Бристоль» наших гостей окружают предметы искусства и антиквариата, среди которых все 8 лет и живет собака Бри. Подписывайтесь на наш канал. Мы расскажем о тех предметах и тех эмоциях, которые окружают в Бристоле наших гостей.